Так, привет-привет. Ну вот снова мы на варе, да. Опять видео про вар. У меня появился окрас, нет, вот я. Вот он, воробейненько. Также у меня есть теперь веточка домашних. Мне ее отдали. Сейчас будет собрание через 8 минут, должно быть, поэтому я сразу пойду на Святую Иву, и там уже расскажу новости, пару новостей. Наш главный воспитатель от старости умер, Змеилов. Ему было 275 лун, больше где-то, наверное, точно вот столько лун было, и он умер от старости. Лет, лун. Ой, вот уже оруженосцы котята, вот ее должны посвятить точно. Я прям помню, что она записывалась в ветровое посвящение. Сегодня так-то мне еще должны были медаль выдать самому игривому малышу, но мне ее не выдали. У меня такая вот ОСБшка с гифками, как играть на фортепиано. Также, наконец-то, просто ходячий миф у меня. Долго ждала, да, качала. Наконец-то накачала, вот. Я продолжаю болеть. Хорошо, да, мне. Все, буду сидеть тут в корнях и ждать, пока начнется собрание. Мне написала подруга про изгнание ее, так что сейчас спрошу, почему и как. Вот. Забыла, вот, короче, началось. Мы тут общались, что-то писали. Вот. Ой. Читать вот сами можете прочесть. Все выкрикивают имена. Вот пропадающая вспышка. Хвосточка. Ну, вот, короче, попытайтесь там на паузу что поставить и прочтете. Надо тоже повыкрикивать. Вот столько котиков сидит. Даже целитель пришел, астралист. Наш любимый целитель Ксен. Я, скорее всего, возьму тоже имя с воробьем. Вот, с воробьем. У меня же имя от воробья идет. Воробейненькая. А какое имя я не скажу. Именно прям вдруг еще займете там из других племен люди. Я не хочу этого. Мне это нафиг не надо. Поэтому вот я посвящу. Вот когда уже буду посвящать оруженосцев, вот тогда вы узнаете мое имя. Сейчас мне это нафиг не надо. Только друзья знают мое имя и мои соплеменники. Интересно, на собрании будут новости говорить? Иногда просто же только посвящают, без новостей. Вот посвятили там вооруженосцы, все, собрание кончилось. Вот я смотрела там ветровое посвящение, и там не было никаких оруженосцев, воителей, которые хотят посвятиться, поэтому сегодня без воителей новеньких, да. Мне так повезло с датой, когда мне будет 6 луна, а именно суббота месяца, начало, 5 октября, это первая суббота месяца. Хотя бы пятница, но нет. Повезло мне, капец. Ладно. У нас хладоглазка, бельчонок, тучелапа, струмя. Все вот. Куты.
каких пор они вдруг решили выкрикивать имена воителей, их наставников, что-то с собрания этого стали выкрикивать, но не знаю. Нас просто еще раньше не выкрикивали, и тут что-то выкрикивают. Как ни странно. Ну вот, на этом собрание окончено. Удачного вечера. К сожалению. Ладно. Ну, вроде новости закончились. Тогда уж раз собрание все кончилось. У нас старейшина, полоска. Думаю, тогда на этом все. На видео уже все. Больше мне не о чем рассказывать. Наверное. Давайте, пока. Пока-пока.